Сотрудники офиса каждое утро слышали странные звуки. Максим заглянул под старый вход в здание и увидел нечто удивительное. Он и его коллеги заметили маленького щенка. Рядом с ним лежала старая собака, которая, судя по всему, уже не дышала. Как выяснилось позже, собака умерла пару дней назад. Маленький щеночек плачет уже 3 дня. Я слышал странные звуки сегодня рано утром, поделился с коллегами Максим. Щенок никогда не уходит с этого места. Он пытается залезть на тело старого пса. Я не уверен, что щенок осознает, что его друга уже не вернуть. Он все еще ждет, что друг проснется. Посмотрите, как он лапками толкал эту собаку, как будто будил ее, тревожно заметил Максим. Бедняжка, как он любит этого пса. Может, это его мама? Заплакала секретарша Оксана. Но, как выяснилось позже, это была не его мама, не его семья. Просто однажды они встретились на улице, и их пути сплелись воедино. Старший пес помогал щенку, оберегал от злых людей и других собак. Так они сроднились и уже не представляли жизнь друг без друга. И вот теперь щенок не может понять, почему тот неподвижно лежит и не может с ним пойти дальше. Маленький хвостик чувствовал тревогу, но не мог понять, почему именно это с ним происходит. У взрослой собаки раньше был свой щенок, который погиб в аварии. Поэтому отец-пес так бережно и заботился о приемном щенке. Для пса, потерявшего свое дитя, беспомощный щенок стал отрадой и новой любовью. Эти двое связались, переживая тяжелую улицу. Как оказалось, даже смерть не могла их разлучить. Когда наступает утро, маленький щенок идет куда-то и еще пьет дождевую воду от жажды. Даже в эти моменты он не может оторвать глаз от своего приемного отца. После того, как утоляет голод, поспешно возвращается. Однако тело ушедшей собаки начало неприятно пахнуть и привлекать разных насекомых. Этого нельзя было оставлять без внимания, и поэтому работники офиса решили обратиться за помощью к ветеринару. Как только щенок почувствовал заинтересованность людей, решил убежать. Но доктор сказал, что щенка нужно спасать как можно скорее. У него слишком маленький вес. Это может быть связано с заразным заболеванием или невозможностью усваивать питательные вещества из-за различных заболеваний органов. В результате он стал очень тощим. Болезнь может передаться щенку, если он будет продолжать лизать мертвого пса. Состояние здоровья щеночка вызвало у всех беспокойство. Нужно установить ловушку в пустом месте, привлечь щенка одеялом, пропитанным запахом пса. После долгого ожидания щенок появился. Он вернулся, но не найдя родную душу, начал плакать и скулить от отчаяния. Если он когда-либо окажется в опасности или услышит какой-то шум, он будет искать своего папу в первую очередь. Это единственный, кто защищал щенка. Без приемного папы малыш просто пропадет, заметил ветеринар. План сработал. Малыш побежал на знакомый запах и попал в ловушку, начал биться лапками и скулить. Щенок тщательно обнюхивал одеяло, так как все еще чувствовал любимый запах пса. В отличие от щенка, погибший пес сильно болел. Ветеринар обнаружил опухоль печени, а также воспаление легких. Кроме того, была обнаружена почечная недостаточность. Это настолько было серьезно, что умерший еще при жизни потерял одну почку. Несмотря на боль, старый пес до последнего дыхания ухаживал и защищал своего воспитанника, даже в таком критическом состоянии доказывая свою отцовскую любовь. Настоящая любовь пса защитила малыша. Он наверняка помнит время, когда полагался на него. Такие душевные воспоминания. Непонятно, как щенок отпустит своего папу. Эти последние минуты прощания щенка с другом Макс не забудет никогда. Даже он, мужчина, который редко плакал, не смог сдержать эмоций, прощаясь с близкой душой. Щенок скулил до последнего. «Попрощайся с папой, надеюсь, ты встретишь новую семью», – прошептал Макс. Пса унесли, и Кроха опять громко заскулил, из-за чего трепетал лапками,
Не хотела маленькое сердечко отпускать своего близкого друга и наставника. Чтобы не распугать всех посетителей и не тревожить других четверолапых друзей, ветеринар решил забрать щенка к себе домой. В частном доме собаки будет легче. Тем более у него недавно появилась собачка Рея, и она точно обрадуется появлению нового друга. Дог жил в огромном частном доме, и, конечно же, кроме малышки Реи у него было несколько котов, попугай и маленький хомяк Джордж. Принеся домой щенка, он долго думал о том, как его назвать. А самое главное, как отвлечь от потери приемного отца. Подумав над именем, он решил назвать щенка Генри. Рея сразу же приняла в свою компанию Генри и целыми днями резвилась и играла с новоиспеченным другом. Находясь в окружении других животных и получая заботу от ветеринара, Генри быстро вырос и стал крепче. Чтобы сделать из Генри настоящего защитника, мужчина решил посещать с ним кинолога. Как ни странно, у маленького Генри, казалось бы, который не является породистой собакой, есть много талантов, и он просто рожден, чтобы стать служебным псом. Тогда хозяин решил позвонить своей дочке Алисе, которая работала в правоохранительных органах, чтобы та взяла Генрика себе на службу. Но здесь была одна проблема. Генри очень тосковал по Рее, и разлучать их было бы настоящей трагедией. Поговорив с дочкой, ветеринар решил, что днем она будет забирать Генри на службу, а вечером привозить назад домой. Так и началась новая жизнь, казалось бы, обреченного на смерть щенка. Служба, как ни странно, проходила на ура. Генри хорошо усваивал разные команды и учился находить взрывоопасные предметы. День за днем Генри выполнял команды все лучше и лучше, и его решили отправить на соревнования. Они проходили в другом городе, поэтому во время поездки все заметили, что Генри чуть приуныл. Это было связано с тем, что песик уезжал, а рядом не было Реи. Возвращаясь домой, он с трепетом в сердце бежал к любимой подружке, которая стала его смыслом жизни. Пес впервые был отправлен на столь сложные задания, и все переживали, чтобы он смог вовремя среагировать, если вдруг будет опасность для девушки. Алиса пришла в бар, как и планировалось, в коротком платье и в боевом раскрасе. Далее все было как по накатанному сценарию. К девушке подсел привлекательный молодой человек и предложил выпить кофе. Алиса, естественно, согласилась и стала флиртовать с парнем. После молодой человек предложил девушке ее подвезти. Однако Алиса начала хохотать и сказала, что сегодня никак. Но молодой человек был очень настойчив, ведь у него были свои планы. Алиса согласилась, так как знала, что у нее в квартире находится Генри, который готов прийти на помощь в любую минуту. Приведя преступников в заранее оборудованную видеокамерами квартиру, Алиса предложила чай. Парень согласился, и девушка ушла на кухню. В это время преступник осматривал жилье и пытался понять, что же стоит украсть. Когда Алиса вернулась из кухни с чаем, парень предложил потанцевать. И пока девушка настраивала музыку, незаметно подсыпал ей в напиток снотворное. Генри уже давно был надрессирован различать на запах те или иные вещества, поэтому добавление снотворного вызвало у него желание напасть, и сотрудники боялись, что это произойдет раньше времени. Алиса с преступником начали танцевать, и парень предложил попить чаю. Тогда Алиса сказала, что ее любимая чашка та, которую взял он. Поэтому девушка выхватила чашку, а свою отдала преступнику. Он этого не ожидал, понимая, что план срывается, набросился на Алису. Это был звездный час Генри. Он начал нападать на преступника и дал Алисе возможность вырваться. Он был направлен в следственный комитет, где выясняли его причастность ко всему и узнавали данные о других его подельниках. Генри снова был в центре внимания и получил заслуженную награду. Его хозяин был без ума от своего любимца, ведь он так хорошо влияет на раскрываемость в их отделе. Генри стал любимцем всех. О нем начали ходить легенды, как о собаке-герое. Неоднократно Генри получал медали и грамоты. Для него даже был выделен специальный уголок, где были обозначены все заслуги служебного пса. О собаке-герое узнали из других городов.
Информация быстро распространилась и через социальные сети. О Генри узнали зарубежные журналисты. Спасение сотрудника полиции от преступника просто поразило их. Журналисты из Франции решили приехать посмотреть на суперсобаку. В этот день в отделении полиции все стояли на ушах, ведь такие важные гости едут в отделение. Все были готовы встречать журналистов и делиться успехами. Когда гости из Франции прибыли, все внимание было приковано, конечно же, к Генри. Сотрудники, не уставая, рассказывали о всех раскрытых делах благодаря Генри. Гости были так заинтересованы, что даже не заметили, как время подходило к вечеру и нужно было уезжать. Собрав нужное количество информации, журналисты попрощались и уехали домой во Францию. А на следующий день вышла статья, посвященная преданной смелой собаке Генри. Это был снова успех, который уже перешел рамки зарубежья. Теперь, кроме службы, Генри часто ездил в командировки вместе со своим хозяином. Хорошие отношения и забота запоминаются навсегда не только людьми, но и животными. Из тощего брошенного щенка Генри стал красивым служебным псом, который постоянно приносит награды. Страшно даже подумать, как могла сложиться жизнь Генри, если бы в один день ветеринар не принял решение забрать его к себе. Он бы мог погибнуть и не насладиться радостями собачьей жизни. Благодаря заботе людей он стал преданным псом, который также способен на подвиги и всегда будет предан своим хозяевам. Каждому животному нужна забота человека, иначе он станет озлобленным. Самое главное, что четверолапый друг никогда не предаст и не променяет заботу и ласку своего хозяина. Если же с животным люди плохо обращаются, то тогда даже самые верные и воспитанные собаки станут показывать злость, агрессию и будут только причинять вред окружающим, мстя таким образом за жестокое обращение с собой. Друзья, если вам понравилась история, пожалуйста, оставьте комментарий и подпишитесь на канал. До свидания.